Многие скажут, ну вот что, 20 лет и что? Someone can say, okay, 20 years, what's next? Первое хочу сказать, друзья, я вас сильно люблю. First of all, I want to say I love you, everyone, guys. Мне приятно видеть те лица, которые за эти 20 лет мы пересекались не один раз. I'm very glad to see so many faces that we met during all these 20 years. И сегодня я вижу вас, и мое сердце радуется о том, что мы здесь находимся. I have very good feeling in my heart and joy that we are all together. И многие-многие другие, которые не могли приехать. Я тоже рад за них. And I'm also glad for that one who couldn't come. С чего все началось? From what everything was started. Я вам скажу, много лет назад. Many years ago. Уже будучи в Соединенных Штатах. We already lived in America. Это наш первые месяцы в Америке были. And it was our first months in America. Мы делали миграцию, алию по еврейской линии. We made aliyah to America. We tried to make it to Israel. Но оказались в Соединенных Штатах. We want to be in Israel, but we came to America. Однажды нас повезли на служение Бенни Хина. And once we was on a Бенни Хин meeting. Там были, ну, знаете, вот первое прикосновение с тем, что мы в Советском Союзе не понимали. And it was meeting where we received something what we not having in Soviet Union. This touch from Holy Spirit. Это было сверхъестественно, приятно, хорошо. Дух Святой действовал. It was supernatural. It was nice, and Holy Spirit was moved there. Но после служения. But after the service. Нас сестра наша, да, я знаю, что ты не сможешь перевести, но ладно, так просто, чтобы было меньше разговоров, да. He make it easy for me. Нас случайно завезли в одно собрание. One of friend of us, they brought us to next service, some service. Когда мы зашли с Татьяной в это собрание, when we came in this room, into that room, вдруг suddenly, я увидел Тору. I saw Torah. Хороводы. I saw the circle dances. Молитвы. Prayers. И я понял, все, я дома. And I understood, I'm at home. Вот тогда, наверное, все началось. And I think it was start there in my heart. В Советском Союзе мы не понимали, что такое еврейское мессианское служение. In Soviet Union, we don't understand what it means, Jewish or messianic congregational services, or how it can be. Если ты был верующий в Иешуа, в Иисуса, if you was believer in Jesus, in Yeshua, ты либо баптист, you or a Baptist church, или сектант просто, or from some sects, not a believer at all. Одна деноминация, сектанты. So everyone, we have this title, sects. Not a believers at all. История мессианского движения, она тянется с раннего пробуждения в Калифорнии. And the history of messianic movement has roots in early California revival or Называлось, movement. Jesus movement. It was Jesus movement in California. Здесь люди, которые пережили это. I think here there are people who know what it was. И это движение коснулось многих-многих евреев. And this movement touched many and many people. Зажженные Духом Святым, они не просто начинали служение в Америке. And by the fire of Holy Spirit, they not just start their service in America. Когда развалился Советский Союз. When was Soviet Union was broken. And у всех появилось желание достичь евреев за этой, вы говорите, Арен Курт, занавесью, железной занавесью. Everyone has desire to bring this good news to the people from the other side of this iron wall curtain. Да, и Бог использовал Джонатана Берниса. And God used the Jonathan Bernis. А также весь мессианский, можно сказать, мир тогда в Америке. And also whole messianic world in America in that time.
благовествовать здесь, в бывшем Советском Союзе. That to bring this good news to this Soviet Union countries. Мы были переводчиками тогда на TBN. And we were interpreters and translators on TBN. И я помню, когда я пришел домой, I remember I после went тяжелой home работы, after hard work, моя Татьяна сидит вся в слезах, and Татьяна was crying. А там как раз Джонатан Бернес говорит, and she saw Jonathan Bernes was speaking. И там видео, когда на в Олимпийском тысячи евреев выходят на покаяние. And she saw that in Moscow many Jews came to the Lord during his service. Она сидит и плачет, говорит. And she was crying and это said. Это мои люди. And she said, this is my people. Это мой народ. This is my people. This is my nation. И мы не знали, что с этим делать. And we don't know what we should to do with these feelings. Мы были частью Shady Grove Церкви. We were a part of Shady Grove Church. Как пастор Олен был и наш пастором. And Pastor Olin was our pastor there. Как уже говорилось, тема была ключ к народам — это Израиль. And we all know in that time that key to the nation it was Israel. Это всегда была часть нашего видения. It was all the time the part of our vision, our goal. Все, что мы получили, финансы, которые мы зарабатывали, мы отдавали десятину. And all our finances and incomes, we gave tithe, we gave. И у Shady Grove было такое, ну, как бы, понимание. And Shady Grove had this understanding. У них были миссионеры. You had a missions. И когда миссионерская конференция приходила, ну, должна была начаться. And when the time is come for some mission trip or for some mission conference, мы имели информацию о всех миссионеров. We had the information about all missionaries. И больше 50% этих миссионеров были евреями. And more than 50% of these missionaries were Jew. В разных странах, особенно в Израиле. In many countries and especially in Israel. И там как бы как поднималась, ну, поддержка этим миссионерам? And как how Shady Grove raise finances for these missions? Например, у нас были карточки. We had some cards. И когда приходило имена и миссионеров, when the missions came and their names came, это было как будто ты попадаешь на аукцион. It was like auction. И потом говорили, итак. Например, там у нас Джозеф Шулем был, да? For example, Joseph Shulam. Joseph Shulam. Кто даст сколько денег, поможет, some помощь? Some amount of money for Joseph Shulam. Да. И кто-то говорит, $5. $5. Кто-то 10. $10. Кто-то говорит, я $100 дам. I can give 100. Ну, вот, и так, вот такое живое. Мы всегда, у нас... It was the way how we raised money for some missions. Мы всегда еврейские служения давали. We all the time gave for the Jewish missionaries. Где-то $5 из-за того, что мы могли сделать. Somewhere $5. Где-то 10. Somewhere $10. Мы поддерживали еврейское видение. We tried to help for this Jewish vision. Позже мы с ними со всеми встретились. And later we saw many of them. Но я вам скажу так, что когда это началось вот к еврею, в первую очередь, в Shady Grove. And when Shady Grove started this vision to the Jew first. What's the budget was the biggest for missionaries? A million or some? В один год было на миссионерскую работу, церковью было дано 1,500,000. We remember that once it was like more than 1 million, 1,500,000. Потому что было понимание, что делать. Because we had this understanding what we should to do. Я верю, что это понимание должно быть у каждого человека. I believe that this understanding should be in everyone's minds. Что и когда нам, как говорили, напротив нас сидели, говорит, давайте, хотите поехать с нами? And when Wayne sit across us and asked, do you want помочь? To go? Начать еврейский мессианский институт. To start this messianic Bible institute. Но до этого они уже поговорили в Санкт-Петербурге с Борисом Сауловичем, Олегом Валентиновичем,
But да, before this, Jonathan they Bernis already был, spent time with Pastor Майк, Boris and Pastor Oleg Becker, да, когда были. From Nikolaev, and they met in St. Petersburg, and Mike Baker was there. Да, это не было наше статья на это решение. Ну, давайте, so мы was, начнем мессианский институт. Нечего desire, нам делать. Just, we want to start something messianic. Studying. Это было решение духовных людей. It was the decision of spiritual authority people. Люди, которые имели Божье откровение. People who had this godly revelation. И мы приехали вместе с доктором Уилксом и Банни. And we came here with Dr. Wayne Wilkes and Bonnie Wilkes. Благо к тому времени уже в Одессе была еврейская мессианская община «Врата Сиона». And in that time already was messianic congregation here. И Дэвид Шнайер был старшим этой общине. Gateway to Zion. Gateway to Zion congregation. И мы благодарны, что они помогли нам и документально, и познакомились с людьми. And we're very grateful to that pastor David Schneier who helped us in the first years with all documents, with any kind of help. Это было такое начало. Мы начали это все в маяках. It was our beginning, and it was in Маяки. Через полгода мы переехали в Одессу. Half year later, we moved to Odessa. Понятно. Хотя у нас был договор на 10 лет там. But we had the agreement. Agreement for 10 years for Маяки, yeah? But we moved here. После первой зимы мы поняли, что лучше жить в городе. After first winter, we decided to better to live in a city. Да. И на самом деле мы благодарны Богу за руководителей тогда еще небольших, малых мессианских общин и церквей. And we're very grateful to each pastor of smallest messianic congregation who was already in that time, who support us. И изначально мессианский еврейский институт, мы говорим, мы всегда имели позицию изначальной. And as a messianic Jewish Bible Institute, we have like position, like from the statement from the beginning. Мы не были узконаправленной школой. We wasn't just a narrow line school. Мы даже не претендовали на ни на какую эксклюзивность никакую. Мы не претендовали на эксклюзивность. We not think about ourselves that we are unique. Но пытались представить разнообразность мессианского видения. But we try to show the varieties of messianic world. Я скажу так, от иудея ортодоксально-мессианского крайность до харизматического. From quite orthodox kind of view to charismatic kind of view. So difference. Messianic congregations and. Но я хочу сказать сегодня большое спасибо. And today I want to say thank you. Джонатан Бернису. For Jonathan Bernis. Данилу Джастеру. Daniel Juster. Олегу Валентиновичу Щербакову. Олег Щербаков. Борису Салучис Гриценко. Борис Гриценко. Олену Гриффину. Пастор Олен Гриффин. Дэвиду Радольфу. Дэвид Рудольф. Майку Беккеру. Майк Бейкер. Рану Кентру и другим. Ron Cantor and many, many others. За то, чтобы были поддержкой в эти 20 лет. For that you were huge help for us during all these 20 years. Работа Мессианского еврейского института — это лишь капля в море. And we know that work in our institute and just drop in whole ocean. Смотря на то, что происходит во всем мире. If we can look around and see what's going on in all world. Но тем не менее, благодаря Мессианскому еврейскому институту. But because of Messianic Jewish Bible Institute. Многие ассимилированные евреи нашли то отождествление. Many Jew who forget about their roots, they come back. Yeah, they assimilated, then come back to their roots and recognize it. Они, their identity, они, Jewish identity. Они не только свою идентичность они открыли. They not just find their Jewish identity. Они повернулись к Богу. They return to God. Имеют страсть по Израилю. They have passion for Israel. Совершали и совершают алию. Many of them made aliyah. Многие из них служат в мессианских общинах. Some of them
serve in many messianic congregations. В Украине и других стран. In Ukraine, in many different countries. Я благодарен каждому служителю Мессианского еврейского института. I am very grateful to each person who work and teach in Messianic Jewish Bible Institute. А также благодарен каждому члену общины Свет Мессии. And I am very grateful to each of you who are members in our congregation. За участие в служении института. That you take a part in our ministry as Institute ministry. Я благодарен Богу за свою жену Татьяну. I am very grateful God for my lovely wife, Она Татьяна. Поддерживала меня. She was my helper. Оставив все прекрасные мечты. She left behind all her dreams. Всю американскую прекрасную жизнь. All good American life. Последовала за мной. She came with me here. Она рассчитывала на 2 года. She's thinking about 2 years. Уже 20 прошло. We have 20. Я очень благодарен своим сыновьям. I'm very grateful for my sons. Роману, Давиду, Джошуа. Roman, David, and Joshua. Я, во-первых, благодарен Богу за веру, за силу, которую Бог нам дал. I'm very grateful and thankful God for His strength and power that He gave us. Я еще раз повторю, я благодарен Богу за преподавателей, пасторов, которые учили в Еврейском Мессианском Библейском Институте. I'm very grateful for each teacher who teach at MGBI during all Борис these 20 years. Thank you so much. Олега Валентиновича нету, он завтра Thank будет. You so much, Boris. Хочу ему тоже сказать спасибо. Thank you, Pastor Oleg, who tried to come tomorrow. Леонид Вассерман, спасибо. Леонид Вассерман, thank you. Дима Литкевич, спасибо. Дмитрий, thank you so much. Здесь нету Демы Валерия Ивановича. We Я тоже here, благодарен ему. Our teacher, Дема Валерий, he was Hebrew teacher, very good one. А я благодарен Саше Шайноге и другим. I'm very grateful for Саша Шайнога. Я хочу особое благодарение, благодарность сказать тем работникам MGBI, которые у нас были. And I want to say thank you for those who work at MGBI. И кто еще с нами? And who still with us? Кто помогает нам? Who help us? Я хочу сказать, Настя, спасибо тебе, что ты была нашим первым секретарем. Настя, thank you. You was our first secretary. Роман и Наталья Свёнтек. Рома и Наталья Свёнтек. Лена Грабченко или Доценко, мы ее знаем. Лена Доценко. Now she is Grabchenko. Да, Алена, Лена Бин. Лена Бин. She now live in Israel. Станислав Краснокутский, все его помнят, да? Станислав Краснокутский. Everyone remember him. Лиза Александрович. Лиза Александрович. Now she live in Spain. Юра и Екатерина Мохартен. Юрий Мохарт and his wife Катя. Данила Ланда. Даниил Ланда, thank Александр you. Спивак, спасибо. Алекс Спивак, thank you. Ольга Рыбакова, Сергей Авсаджанашвили. Ольга Рыбакова и Сергей Авсаджанашвили. Наталья Мирошниченко. Наталья Мирошниченко, thank Валентин you. Шеховцов. Валентин Шеховцов. Кирилл Нефедов. Кирилл Александр Нефедов. И Анна Шайнога. Саша и Анна Шайнога. И Ефим Цепенюк. Ефим Цепенюк. Зоя Устименко. And Зоя Устименко. Спасибо вам за то, что вы были с нами и остаетесь с нами. Thank you for you are still with us. Многие из вас могут спросить, хорошо, а какой же плод MGBI? Вот вы хорошо говорите. Some can give, like, ask us a question. Okay, where is your fruit, MGBI? Как я уже говорил, мы школа, которая не было узконаправленностью. How I told already that we wasn't narrow line school. В течение этих 20 лет более 400 человек, которые пытались каким-то образом начать обучение в MGBI. During these 20 years were around 400 people who tried to study at MGBI. Если, значит, не всегда у них получалось. Not everyone was succeed. Конечно, я бы не хотел бы говорить о том, что эти люди
многие люди искали школу, как будто, знаете, вот выход из своих проблем. I don't want to speak about those who try to find in school the exit from their problem in life. Хотя такие были, пытались. But some Поверьте of, мне. Of them tried. Но все же 214 человек смогли закончить этот путь. Anyway, during all these 20 years, 214 people, they finished this. Дошли до конца, не только двухгодичный курс. They finished not just 2 years studying. Но получили пасторское подтверждение, то, что они прослужили But год в общине. Also, after 1 year, they served in their churches or congregation, they received pastoral recommendation, they will succeed during all these years. Много ли это или мало? Вопрос, много это или мало? Okay, the question, it's a lot or not? Давайте посмотрим, я просто хочу подумать об этом. Let's think about it. То, что мы, люди получили диплом, это один факт. Okay, some of them received the diploma, and this is one fact. У нас была видеошкола, которая Даниил Ланда начал и потом продолжилась. В ней обучалось 104 человека. Вернее, получили сертификат 104 человека. Oh, we had video school that Daniel Ланда started, and then she... Like 104 person who finished video course of MGBI. Среди наших выпускников 28 человек, которые начали пасторское служение. From our graduates, 28 start pastoral service. Из которых всего лишь 17 стали успешными. And today 17 of them they are succeed. Я понимаю, что как бы звучит так страшно. Страшно, потому что неуспешные. I understand that it can look like not very good because not every one of them successful. Я повторюсь еще, 28 человек, которые начали пасторское служение. But 28 they start pastoral services. И 17 только остались более, как бы, более-менее хорошо успешными. Более 50 человек, которые сегодня на полном или на частичном служении в церкви или в общинах. More than 50, they are in a service full-time. Or full-time or part-time. Наши выпускники сегодня служат в Украине. Our graduates now are serving in Ukraine. Россия, Германия. Russia, Germany. Польша. Poland, Belarus, Belarus, Moldova, Moldova, Israel, Israel, Kazakhstan, Kazakhstan, Испания, Spain, Франция, France, Канада, Canada, и в США. And America. Вы скажете, там много или мало? It's a lot or not? Я думаю, что через этих людей еще сотни людей или тысячи людей были прикосновены или достигнуты Евангелием. But I think through these people, many other people were touched in their places where they live now. Одесса была первой школой. Odessa was first school. Сегодня Мессианский еврейский библейский институт открыт в 9 странах. And now we know that MGBI offices has in 9 countries around the world. Мы говорим Украина, Россия, Эфиопия, Зимбабве, Венгрия, Мексика, Бразилия, Аргентина. And we know that it's in Ukraine, in Russia, in Mexico, in Ethiopia, Zimbabwe, Argentina, Brazil. Мы понимаем, что прогресс идет вперед. And we know that progress go on. И многие люди используют интернет как способ обучения. And many people in the world use internet to try to study. Сегодня существует школа в онлайн. And we now have this school online. В 37 странах. In 37 countries. У нас 530 человек, которые обучаются. And we have 530 students. Несмотря на эти цифры, despite of these numbers, я хочу сказать, что школа смогла сделать самое удивительное. I want to say that school was able to make something special. Вы стали друзьями. We become a friends. Если бы не школа, вы бы не знали друг друга. If not school, we not know each other. Мы стали друзьями в разных странах. We become friends
despite we live in different countries, в разных городах. In different cities. Я сейчас бы хотел бы сделать одну вещь. And now I want to do something. Пригласить сюда пять наших спикеров. I want to invite five our speakers. И задать им несколько вопросов. And ask them a few questions. Можно? Can I do this? Да. Давайте мы сейчас сделаем это. Она, еще Аня будет переставлять эту тяжелую биму стеклянную. Я бы хотел пригласить сюда доктора Уилкса. I want to invite Dr. Wilkes. Ник Лесмейстер. Ник Лесмейстер. Олен Гриффин. Пастор Олен Гриффин. Ян Дерхардер. Please, Ян Дерхардер. Роджер Финч. And Pastor Roger Finch. Я скажу, почему я их пригласил. I will tell why I invite them. Я бы хотел спросить, что не евреи делают в мессианском служении? I want to ask you a question. What non-Jew doing in messianic movement? Пожалуйста, присядьте. Please sit. Да, вот вам. Присядьте. Я, наверное, там сяду чуть выше. Извини, пожалуйста. Я сяду выше, чтобы мне... Ну, я не над ними, конечно же. Еще один стул, пожалуйста. Еще один стул. One more chairs. Эти люди, которые не евреи. These people, they are not Jews. Одно чуть еще, да? Эти люди не евреи. They are not Jew. Но они сильно были вовлечены в еврейский мессианский библейский институт. But they were involved in Messianic Jewish Bible Institute. А вот там еще есть микрофоны для них, Саш. Вот здесь вот пять микрофонов. Вот эти вот, да. Это как, чтобы я не бегал за ними. Конечно, у каждого человека есть вопросы. Что не еврей делает в еврейском служении? And I think everyone has a question: what non-Jew make in Jewish and messianic movement? Что им от нас нужно? What they need from us? Да? Я сейчас включу. Вопрос очень простой. The question is very simple. Nick, why are you as a non-Jew, and what are you doing in messianic movement? Ник, что ты вот не еврей делаешь в мессианском служении? Two reasons. Две причины. The food. Еда. And the money. И деньги. Еврейский ответ. Понимаете, да? Не зря он учился в Иерусалиме. Понял, кто были учителя? You spend good time in your Jerusalem Institute. Teachers. Yeah, I got tricked. Меня обманули. Меня обманули. By the Lord. Господом, да? No, I, the Lord very divinely called me into Jewish ministry. Бог просто сверхъестественно, божественно призвал меня в еврейское служение. It was in this moment in Ethiopia with Wayne and I. Это был тот момент в Эфиопии, где я с доктором Вейном был. I didn't always know about the Jewish people and the importance of the Jewish people. Я не всегда знал о еврейском народе и о важности еврейского народа. I grew up in a Catholic family that was very replacement theology. Я вырос в католической семье, и там очень хорошо действовала система замещения. And a dear brother of all of ours, Don Finto, corrected me. И дорогой наш брат Дон Финта, он подкорректировал меня. When I was a young Bible college student. Когда я был молодым студентом библейского колледжа. He gently reminded me that Yeshua was a Jew. Он ласково напомнил мне, что Иешуа сам был евреем. And my answer to him was, no, he's not. И мой ответ ему был, да нет, не еврей. I found out very quickly I was wrong. И быстренько я осознал, что я был неправ. So once I found out Yeshua was a Jew, it changed everything. И когда до меня дошло, что Иешуа был евреем, это все поменяло во мне. And then about 5 years later, I went to Ethiopia with Dr. Wayne. И через 5 лет я попал в Эфиопию с доктором Вейном. And my wife was 6 months pregnant with my daughter. И моя супруга была на 6-м месяце беременности нашей дочкой. And as every father in here knows, и как все папы должны знать это, the daughter always gets what she wants from dad.
Дочечка всегда получает все, что хочет от папочки. So even before she was born, she was getting what she wanted from me. Даже до своего рождения она получала все, что хотела от папочки. Because the Lord spoke to me about my daughter. Потому что Господь мне проговорил о моей дочери. Before she was born. До того, как она была рождена. And He said to me, the Lord said to me. И Бог сказал мне. When your daughter's born and she tells people about you. Когда твоя дочь родится и будет говорить людям о тебе, она будет говорить своим друзьям о твоем посвящении еврейскому народу. И я знал с того момента, что буду служить свою жизнь еврейскому народу. Но все-таки у них хорошая еда. Если бы здесь был бы пастор Кшистов, он бы сказал, вообще-то, Иешуа, он поляк. Потому что написано Иешуа Назарейский. Ну, фамилия Назарейский. If, чтобы if точно был поляк. Кшиштов точно был поляк. Here, да, he would say that Иешуа was a Polish man because he was from Nazareth. It's Назарейский. It's mean like Polish last name. So he can say he was Polish. Джан Денхар. Яндер Хардер. Какое твое отношение вообще? Да? Ты переводишь, нет? Она уже забыла, что она переводчик. Как было вообще вот такое состояние благовествовать евреям? Что это было за первая встреча с евреями? Как донести Евангелие ему? What the feeling you had, your first experience to share good news with the Jews, with the Jewish people, how it was? As non-Jews. For you. When I was 8 years old. Когда мне было 8 лет. The Lord called me to a Jewish person. Бог привел меня к еврею. When I look back now, I see it. I didn't realize it then. Сейчас я понимаю это. Тогда я это не понимал. I was in the third grade in school. Я был в третьем классе в школе. So I really want to say to you who are younger here, it was so wonderful seeing you leading worship. Поэтому я обращаюсь к вам, молодежь и молодые, так радостно вас всех видеть здесь во время поклонения, прославления. I'm going to share more tomorrow night, but I just feel a real word from the Lord. Я поделюсь больше завтра, но чувствую сейчас от Господа. And for the women who are here. Молодежь и женщины, которые здесь. But I had a friend, and we became very close. И у меня был друг, мы стали очень близки с ним. And one day he said, "I have to tell you a secret." И однажды он сказал, мне нужно тебе поделиться секретом. And he said to me, "I'm a Jew." И он сказал, я еврей. And I didn't know what a Jew was, but I thought it was really something bad. И я не знаю, что вы думаете, но я подумал, что это что-то очень плохое. Я не знал, что это такое. Я не знал вообще, что это такое. And it scared me. И это напугало меня. And so for weeks I wouldn't talk to him anymore. И недели я молчал и не говорил с ним больше. Eventually I got over it. В конце концов я преодолел это. But that's sort of how my life has been. Но вот такова моя жизнь была. In 1977, I went to Amsterdam. В 1977 я приехал в Амстердам. I've been in a messianic training on how to share Jesus with Jewish people. И я был на обучении мессианском, как нести Евангелие на улице евреям. And I thought I was going to go to New York or to Israel. И я думал, поеду или в Нью-Йорк, или в Израиль. But I went to Amsterdam. Но попал в Амстердам. And there was one girl who came to the Lord. She was from Israel. И была там одна девушка, она была с Израиля, она покаялась. And then she began leading one Israeli after another. There was about 30 to 40 Israelis. И она начала приводить одного за одним евреям к Господу, 30 и больше человек, один за одним. And I later on found out that they went back to Israel and started the messianic work there. И потом я узнал, что они все переехали в Израиль и начали мессианскую работу там делать. And they called it the Amsterdam miracle. И они называли это Амстердамское чудо. So really, all of how God has used me with Jewish people has been by accident. И
как Бог меня использовал с евреями? Случайно. I really didn't do anything. Вообще ничего я не сделал для этого. But the Jews just come to me. Но просто евреи приходят ко мне. And so it's been a blessing. И это для благословения. And I just want to say it's such a wonderful thing to be back here with you here in the Ukraine. И для меня хочу сказать вам, что для меня честь и замечательно вернуться сюда и быть с вами и проводить с вами время сейчас. I really do it. My body is still on California time a little bit. Мое тело еще движется в калифорнийском времени немного. So if you see me closing my eyes and sleeping a little bit, it's not because Wayne is boring. Поэтому, если вы видите меня куняющим, то это не потому, что Вейн скучно говорил. But, I'm just recovering, so... Это я просто пытаюсь отойти от перелета. Но главное, чтобы передачу не переключал. Но он не сказал, но пастор Джан Денхарер, он привел Господу Илана Замира. Если вы не знаете, так, кто такой Илан Замир, один из влиятельных служителей был в Израиле. He was very influential. Опять же, in Israel. Через неевреев Бог приводит евреев. So through non-Jew, God brings Jew for salvation. Pastor Olin. Pastor Olin. А что вы делаете с нами? What are you doing with us? Почему вот именно вот к евреям? Why to the Jews? И почему такая вот посвященность молодому движению мессианскому? Что заставляет вас вот ваши года еще путешествовать? What help in your age still travel and still be involved in messianic movement? Здесь нету. Да. Работает все, работает все. Hello. Hello. If are you through? Yeah. If I ever doubted it, it would have been that first year in Miami. Если бы я засомневался, то это был один год был бы в Майаке. That I came to visit in the winter of all times. Я приехал навестить их зимой. Зимой приехал. I was a Texas boy. И я техасский парень. I had never experienced cold like that. Я никогда не переживал такого холода. Besides that, some of the equipment broke down. И какое-то оборудование поломалось. Тепло. Дизель поломался, тепла не было. And he spent all night trying to repair it. И они всю ночь пытались починить это. I took my first shower in ice water. Я принял свой первый душ под ледяной водой. It was bad. Это было очень плохо. I remember the eggs I got that morning. Я помню ту яичницу, которую я получил в то утро. Almost froze before I could eat them. Практически замерзшую до того, как я ее съел даже. И до сих пор он любит нас. I was so glad we moved in, we came into town. Я был так рад, что мы переехали в Одессу потом. But here's what happened with me. Но вот что произошло со мной. My wife and I were watching TV one night. Однажды мы с супругой смотрели телевизор. In 1975. Где-то в 1975 году. And a documentary came on, and it was about the Jewish people in prison in Auschwitz. И это было документальное кино о евреях, переживших Холокост и бывших в Аушвице. And it showed actual film of Jews being experimented, medically experimented. И это был фильм, показывающий, какие эксперименты проводились над евреями. How long would it take someone to die if they were put outside in a... И как долго занимало умереть у человека, если сделать с ним те или те опыты, или вынести их на улицу в холод? И когда они замерзали до смерти в клетках на улице. Я в это вообще с трудом мог поверить, что кто-то к кому-то другому так мог относиться. Jewish people were not on my radar screen, one way or the other. До этого не было евреев на моем радаре, не сталкивался с ними. But my wife went on to bed, and I went
outside in my backyard. I had a prayer room. И моя супруга пошла спать, а я был на заднем дворе. Это было мое место молитвенное. And all I could do was weep. И все, что я мог делать, это вопить, взывать Господу. 3:30 in the morning. В 3 часа утра. I began to come to myself. Я out of all of the hurt. Я пришел в себя. Пришел в себя от всей этой боли, от всего, что я пережил. And God spoke into my heart a love for the Jewish people. И Господь проговорил свою любовь ко мне, к еврейскому народу. There's something to the fact that the Jews have been persecuted so badly for history. И в течение всей истории мы знаем, как преследовали евреев, как они страдали. And I had to know what it was all about. И я даже не знал, о чем это все. And then I began to search the word. И потом я начал исследовать слово. I began to understand for the first time Genesis 12:15. И я впервые начал осознавать по-другому Бытие 12 главу, 15 главу. And that began our search. И это стало моим исследованием. In 1977, the next year, и в 1977 my wife and I flew on a tour to Israel for the very first time. Мы впервые с супругой посетили Израиль, были в туре там. And when the plane landed, we were holding hands. И когда приземлялся самолет, мы держались за руки. And when we heard the screeching of the tires. И когда мы услышали скрежет колес. And the tires hit the ground. И они прикоснулись к земле. We knew we were home. Мы знали, что попали домой. And it's never been the same from that day to this. И с того момента ничего не осталось прежним. God has opened doors miraculously. Господь чудесным образом открывал двери. But we've felt from that time until this. И мы в этом с того времени по сегодняшний день. That the goal of our lives was to bring the good news to the Jewish people. Это цель нашей жизни — принести Евангелие еврейскому народу. Now, lo and behold, I'll tell you a secret. May I tell them secret? Расскажу вам секрет, поделюсь. About 3 years ago. Где-то 3 года назад. I told my wife I'd wanted to have a DNA test for many years. Я сказал супруге, что хочу сделать тест ДНК, хотел много лет. So we got a really expensive one. И мы прошли. Нет, заплатили самое дорогое. И мы заказали самый дорогой тест пройти. The one I got cost $383. $399 стоил мой тест. And it would give me a list of people on it. И там были перечислены все мои предки, корни. Come to find out, the greatest number of markers in my И самое большое число маркеров, которые я получил, было больше еврейское, чем что-либо другое. Что вы хотите сказать, что в каждом из нас немножко еврея живет, да? You want to say that every one of us has Jewish blood? We begin to look around at what, how did that happen? Because we were supposed to be American Indian. И мы начали размышлять, как это вообще возможно, потому что мы должны были быть американскими индейцами. Come to find out, my great grandmother, who was the one that was supposed to be American Indian, was Jewish. И мы вычислили, что моя прабабушка, которая должна была быть американской индианкой, она еврейкой была. So here we are. И вот мы здесь. После всего. Hey, but I think like a Gentile, okay? Но я мыслю как не еврей. Так, короче, это немножко свинины, да? Туда-сюда бекон. So you can eat bacon and some pork, yeah? Roger. Я еще не сказал, уже смеется, но когда интересно так получается. Итак, Роджер. А вот получается такой, ты не финский друг. You're not Finnish friend. Английский. You're English friend. Но приехал к нам из Финляндии. But you came from Finland. И не похож на всех финских людей. And you not look like all Finnish guys. Я знаю, что в Финляндии любят поддерживать евреев так. I know that in Finland they
И Скандинавия love to help Jewish people, to help Israel. Но не точно уверен за англичан. But I'm not sure about English people. Что английский человек? What Englishman? Делает в еврейском мессианском служении? Doing in Jewish messianic movement. Так много лет. So many years. Многие не выживают до третьего года. Not everyone survived till third year. Потому что понимают, что мы немножко упрямы. They realize that we are quite stubborn. Да, и сдаются на полпути. Stubborn, and they gave up on a halfway. Ты не сдался. You are not gave up. Почему? Why? Okay, as far as the English are concerned, I think they tried. Как англичане, не могу сказать, англичане пытаются. Или you пытались had, любить Израиль. Israel under the English protectorate, but и помните, Израиль начался под протекцией Англии. Но они сделали много ошибок. I think when I first became a believer, я думаю, что в то время, когда я только покаялся, that somehow I had that realization that the Jewish people were important. Каким-то образом у меня было понимание важности еврейского народа. I knew that the Tanakh was basically a history book of the Jewish people. Я воспринимал Танах или Ветхий Завет как историческую книгу истории еврейского народа. And his message that he wanted to give through them to the world. И как Божье послание, которое он хотел дать через этот народ всему миру. Now, I could probably tell you many stories, but we don't have. И я могу вам рассказывать много-много историй. К сожалению, у нас мало времени на это. But it's been a slow growth process, maybe. Но это такой медленно возрастающий процесс в течение многих лет. But we lived in Belgium for over 30 years. Мы жили в Бельгии больше 30 лет. And there's quite a large Jewish community there. И там достаточно большая еврейская диаспора. Especially in Antwerp. Особенно в Антверпене. Somewhere around 30,000. В районе 30,000 там. And I, when we first went to Belgium, we actually had a friend who was Jewish. И когда мы только переехали в Бельгию, первого друга, который у нас там появился, он был еврей. And we had a good contact with him. И у нас хорошие отношения были с ним. But I remember that at one point I was organizing conferences and I needed something. For the conference. И я помню, как я организовывал конференции, и мне что-то необходимо было для конференции. And I knew that I could probably find it somewhere in Antwerp in the Jewish quarter. И я знал, что где-где, а вот в Антверпене, в еврейском квартале, я там найду это. And I went to this shop. И я пришел в магазин еврейский. And I started to discuss with the man, the owner of the shop. И я начал с хозяином магазина обсуждать. And I told him what I needed. Объяснял, что and я said, хотел. Yeah, I can get that for you. И он сказал, да, я могу достать для тебя. But then he just started to ask me questions. А потом он начал заваливать меня вопросами. You know who I was, where I was from, кто what ты, I was откуда there. Ты, сколько ты здесь. And I started to tell him about Yeshua. И я начал говорить ему о Иешуа. And I was all the time he was looking at me, he was looking right into my eyes. И в течение всего диалога, разговора он смотрел прямо мне в глаза. And then at a certain point we've been talking a long time. И мы говорили достаточно долго. He suddenly said to me. И потом внезапно он сказал. He said, I want what you have. Я хочу то, что ты имеешь. And I thought, what's he talking about? И я подумал, о чём ты говоришь? And he then said to me, he says, you have something inside you which I have been missing. И он говорит, я вижу, что ты имеешь внутри себя что-то, чего мне не хватает. And I began to realize that he'd recognized the Holy Spirit. И я понял, что он распознал, увидел Духа Святого. And so we talked for a long time. И мы говорили очень долго. I didn't actually pray for him at that particular point. В тот момент я не молился за него конкретно. I planted a seed. Но я посеял семя. So I think that was one of the things that drew me more, but then. Я думаю, что это было одно из тех, что подвинуло меня еще больше к еврейскому служению. How did I get involved with MGBI? Но вот как я столкнулся с MGBI? That's the story on its own. Это отдельная история. It's a God thing.
это был Бог. Yeah. Suddenly one day I got an email. Внезапно я просто получил email. And I think it was from Sasha. И это было от Александра email. And he wrote in the email, he said, could I come and teach? И он в имейле спросил, могу ли я приехать и поучить в Одессе? And I was thinking, who is this guy? И я задавался вопросом, кто этот человек вообще? Where has he got my address from? Откуда у него мой email? How is this happening? Как это вообще произошло? I thought, I can't do this. И я думаю, не, я не могу это сделать. And so I wrote back and I said, yeah, okay, what's the whole idea? Но я все-таки написал в ответ, что хорошо, и в чем заключается идея моего приезда. So eventually, basically, it was an invitation to come, and I thought, okay. И в итоге я получил таки приглашение приехать. I'll go and I'll see. Поеду-ка я, подумал и посмотрю. They probably won't like me and they'll throw может, me out. Может, они не понравят, может, я им не понравлюсь, они выгонят меня. But anyway, eventually I came and. В итоге я приехал. Yeah, the interesting thing was that I asked, yeah, okay, what do you want me to teach on? И прежде чем я приехал, я спросил, на какую тему ты хочешь, чтобы я учил? And he said, I wanted to teach on the Gospel of Luke from a Jewish messianic perspective. Я хочу, чтобы ты учила Евангелие Луки с еврейской мессианской перспективы. And the first thing I said was, oh God. И первое, что я подумал, о Боже. I really needed help and I was struggling and I Мне нужна была помощь. I spent many months. И я провел много месяцев подготовки. It became a huge document in the end. But и в итоге получилось огромное учение, диссертация. But anyway, I sent an email to him and I said, can you help me a little bit? Can you give me some information? Is there anybody who's written something on this subject or? И я написал email в ответ, у тебя есть какая-то информация, кто-то об этом учил, писал, чем ты можешь мне помочь в этом направлении? And if I remember correctly, I got a short email back, which says, no, you're the first. И первый, и в ответ я получил очень короткий email, в котором написано, нет, нет никакой информации, ты первый. So, I left for Odessa. И я прилетел в Одессу. Shaking. Трясся. От переживания, дрожал от переживания. I was really scared. I thought, how on earth am I going to do this? И я действительно боялся и думал, Боже, как я с этим справлюсь? But apparently it was okay. Ну вот в итоге, наверное, это было нормально. Because that was 10 years ago. Потому что это было уже 10 лет назад. And I have always really appreciated coming here. Я всегда очень благодарен приезжать сюда. You have a hunger for the things of God. У вас есть голод и жажда по вещам Божьим, по Царству Божьему. And that's something rare. И это что-то очень редкое. In these days. В эти дни. But I appreciate your hunger, I appreciate your kindness. Но я благодарен за ваш голод, за вашу жажду, за вашу доброту. I appreciate all of the wonderful things that you do for me when I'm here. И я благодарен за все то доброе, что вы делаете для меня, когда я здесь. Sometimes Nick was talking about the food. Ник вот тут затронул тему еды. Завтра постимся, все. One. Okay, tomorrow fast. Everyone will fast. I was here one time for 2 weeks. Однажды здесь я провел 2 недели. I went back home. Вернулся домой. And my weight had increased by 7 kilos. Плюс 7 килограмм. So, thank you. Итак, спасибо вам. But there's just one little thing I'd still like to share with you. И одно еще, что хочу сказать вам коротко. This is something the Lord gave me. Это то, что Господь мне дал. Almost when, not quite when I started, but a short time after. Не тогда, когда я начал, а чуть позже получил это от Бога. And it's from Psalm 71. И это Псалом 70. Verses 17 and 18. 17-18 стих.
Okay, I don't know if you can fast. Of course, we have problems sometimes with the Psalms. Да, с псалмами у нас разница в переводах. But in English it says from verse 17, O God, you have taught me from my youth, and to this day I declare your wondrous works. 70-й псалом, 17-18 стих. Боже, ты наставлял меня от юности моей, и до ныне я возвещаю чудеса твои. And then it says this, and this has been a great encouragement to me. It says, и дальше идет замечательный стих, и для меня это великое ободрение. Now also when I am old and gray-haired, и до старости, и до седины. O God, do not forsake me, не оставь меня, Боже, until I declare your strength to this generation, доколе не возвещу силы Твоей роду сему, этому поколению, and your power to everyone who is to come. И всем грядущим могущество Твоего. That's become my motto. That's what I want to do. Это стало моей моделью, это то, что я хочу делать. I want to share with you, я хочу делиться с вами wonders of God, чудесами Божьими. The miracles he can do. Чудесами, которые он может творить. И последний вопрос. And last question. Доктор Уилкс. Доктор Уэйн Уилкс. Христианско-иудейский или христианско-мессианский диалог, который проходит сейчас в мире. Christian and messianic dialogue, what's happened around the world now? Какова перспектива отношений христианских церквей и мессианских служений? Between churches and messianic congregation, what the perspective, what we can expect through this dialogue between churches and congregations? Well, like brother Olin. Как брат Олен. I took a DNA test. Я провел тест ДНК. And I was surprised to find out. И я был удивлен. I'm 100% Ethiopian Jew. Я 100% эфиопский еврей. No, I'm kidding. I love you. Я шучу. I think the Holy Spirit is working on many, many fronts. Я думаю, что Дух Святой работает на многих фронтах. And you have people engaging on a theological level. И есть люди, которые объединяются на теологическом уровне. You have people engaging on a relational level. Есть люди, которые объединяются между собой на уровне взаимоотношений, построения взаимоотношений. Boris and Olin and Nick and I've been involved with TJC too. И пастор Борис, пастор Олен, я и Ник были вовлечены в второй Иерусалимский собор. I'm going to meet with a leading charismatic Catholic scholar. Мы встречаемся с ведущими католическими учеными, христианскими, харизматическими умами, учеными. Who's 100% Jewish and he's involved in a Jewish messianic community in the Catholic Church. Он 100% еврей, и он вовлечен в мессианское служение в католической церкви. And recently an Anglican priest who's Jewish. И недавно англиканский within the Anglican Church. Англиканский служитель, который тоже еврей, начал делать подобное мессианское служение в англиканской церкви. So I don't understand it all, but the Holy Spirit seems to be working in many ways. Я не все понимаю, но выглядит так, как будто Дух Святой движется по разным направлениям и работает на разных уровнях. To honor the indigenous messianic movement. И для почтения этого мессианского движения. But also affirming. Но также и для формирования Jewish identity in the church. Утверждение мессианской идентичности в церквях. Because there's a lot of Jewish people in the church. Потому что в церквях много евреев. And they don't need to renounce their Jewishness. They need to be affirmed as Jews. И им не нужно подтверждать свое еврейство, им нужно утвердиться в своем еврействе. So. Отлично. I'm happy as an Ethiopian Jew to be a part of this. И как эфиопский еврей, я счастлив быть частью этого всего. Молодец. Только нужно чуть подгореть немножко. You need to. Так что мы возьмем его в русскую баню. We will took you in a Russian sauna. Если вы знаете, по-черному так.
Если выйдет, color. выйдет темным, значит, точно эфиопский еврей. Но все-таки, я бы хотел бы сейчас поблагодарить их за участие не только в нашей дискуссии, вот в нашем разговоре. I want to thank you not just in our discussion, in our conversation. А также то, что вы положили ваши жизни. But I want to honor you that you lay down your lives. В служении еврейскому народу. For the ministry to the Jewish people. И что где-то вот в этом служении вашим евреям. And for somewhere in your ministry for the Jewish people. У вас было немножко времени. You had a little time. Для еврейского мессианского института. For the Messianic Jewish Bible Institute. И я бы хотел поздравить вас и сказать спасибо. And I want to say thank you. И подарить вам вот такие памятные таблички. And we want to give you as a present. Но вы знаете, друзья, я хотел... как бывший студент этого института, один из первых потоков, который был, as a student, from MGBI, from first years, сказать тоже несколько слов. To say a few words. Когда я первый раз увидел Валентина, when I saw Valentin at first time in my life, его сын сидел у него на спине. He had his son sitting on his shoulders. Младший. The youngest one, Joshua. Ну, Рома тоже был где-то вот таким. But Roman was also small. И сейчас у Ромы борода больше, чем у меня. But now the Roman had has a beard more than I. Я понимаю, что прошло очень много времени. And I understand that many years passed. И на самом деле одним из самых ключевых людей, которые прошли вот через все холода, потому что их было больше, чем один. And you are the person who came through all these winters during all these 20 years, and you came through all this cold time here. Это был Валентин и Татьяна. It was Valentin and Татьяна. Я хотел бы попросить вас сюда. And I want to invite you here. Потому что с моей точки зрения это те люди, point of view. Которые достойны действительно многого почтения и уважения. You are people who deserve all honor. И мы от всех нас хотели бы дать вам также очень маленькую награду. Она, очень маленькая. It's small present. Мы знаем, что на самом деле большая награда приготовлена для вас от Господа. But we know that more honor you will receive from the Lord. Мы видели, как вы бились за учеников, защищались, страдали вместе со всеми. We remember how you fight for students, how you help them, how you protect them. Как вы прощали, подымали, вкладывали. How you forgive everyone, how you impact to everyone's lives. Я не могу описать величину милости, которая была явлена большому количеству людей. I can't express the amount of mercy that you showed to many of people. Я абсолютно уверен, что я бы не был способен оказать ее столько. I realize that I'm not, I can't give such a mercy. И я вас очень уважаю за это. And I honor you and respect you. И весь институт, и вся община, общины. And all institute and many congregation. Они есть только потому, что вы когда-то согласились. They exist just because some day ago you said, okay, we are ready to go. И говоря о вашем плоде. And speaking about your fruitfulness. Это не та цифра, о которой вы говорили. It's это больше. Not the numbers what you told
It's much more. И на самом деле только в вечности мы сможем узнать по-настоящему and величину. I think just in eternity we will know the whole amount of people. Мы вас почитаем и благодарим вас. We are very thankful and grateful for what you have done here. Пусть вас Господь обильно благословит. I also want to take this opportunity really quickly. Stay я here. Я тоже хочу взять возможность. Это не планировано было. On behalf of the board of the MJBI. Я как представляю управление MJBI, совет директоров. Myself and Wayne. Я и доктор Wayne. Pastor Olin. Pastor Olin. Jonathan Bernis. Jonathan Bernis. Ray Gannon. Ray Gannon. Mike Becker. Также Майк Бейкер. Rabbi Marty Waldman. Rabbi Marty Waldman. Rabbi Ari Waldman. Rabbi Ari Waldman. And Pastor Tony Herring. И пастор Тони Херинг. We want to honor you and thank you. Мы хотим почтить вас и поблагодарить вас. And provide you with a gift that we'll tell you about soon. И подарить вам подарок, о котором мы позже вам скажем. Because we honor the years of hard labor that you've put into this school and into this ministry. Мы хотим почтить эти годы, которые вы посвятили этой школе и этому служению. And you are two who very much deserve to be blessed. И вы те двое, которые заслуживают быть благословенными. To experience a season of rest. И переживать этот время отдыха, покоя. So there's a private jet waiting for you at the airport. Yeah. We thank you so much on behalf of the entire board. Мы благодарны вам, все мы, от всего офиса. We really honor you. Мы очень почитаем вас. Especially. Thank you so much.